Готовим запеченные лодочки из кабачков с пшеной кашей. Это вкусный вегетарианский рецепт без глютена. Всем привет! С вами Регина Кутинская. Сегодня я покажу, как приготовить кабачки, чтобы получилось вкусное, легкое, полезное и красивое блюдо. Еще и идеально для тех, кто придерживается безглютеновой диеты. Готовим фаршированные кабачки в духовке. Друзья, поддержите это видео лайком и переходим к рецепту. Для того, чтобы приготовить кабачки-лодочки, мы возьмем следующие ингредиенты. 2 кабачка, можно цукини, 1 среднюю морковь, 1 луковицу, половину стручка чили-перца, пшено 200 грамм, топленое масло гхи 3 столовые ложки. Ссылка на рецепт в описании. 3 зубчика чеснока, небольшой пучок свежей зелени, соль и черный молотый перец по вкусу, 2 лавровых листика и 3 горошины душистого перца, питьевая вода 400 мл на варку и еще немного для ошпаривания пшена. Ставим разогревать духовку до 180 градусов по Цельсию. У кабачков отрезаем кончики. Если кожура толстая, то можно часть срезать. Разрезаем вдоль и удаляем серединку. Солим и отправляем в духовку. В это время очищаем морковь от кожуры. Измельчаем на средней или крупной терке. Лук тоже очищаем, нарезаем полукольцами. Перчик чили мелко рубим ножом. Серединки кабачков тоже нарезаем. Пшено промываем до прозрачной воды. Обдаем крутым кипятком. Разогреваем в кастрюле или сотейнике с толстым дном 2 столовые ложки масла гхи на среднем огне. Отправляем туда морковь, кабачки, лук и перчик чили. Обжариваем пару минут, помешивая. Добавляем немного соли. Кладем пшено, перемешиваем и заливаем 400 мл воды. Добавляем лавровые листья и душистый горошек. Доводим до кипения. Варим 15 минут на медленном огне при слабом кипении. В это время сделаем чесночную смесь для запекания. Нарезаем мелко свежую зелень. Чеснок очищаем, выдавливаем в небольшую тарелку. Туда же кладем зелень и добавляем 1 столовую ложку топленого масла. Все это перетираем. Готовую пшеную кашу выключаем, вынимаем горошек и лаврушку. Добавляем еще соль и молотый черный перец по вкусу. Все тщательно перемешиваем. Выкладываем пшено с овощами в лодочки из кабачков. Сверху распределяем смесь из зелени с чесноком и отправляем в духовку. Поднимаем температуру до 200 градусов по Цельсию и запекаем все вместе 5-7 минут, пока не пойдет пряный чесночный аромат. А теперь немедленно подаем наши лодочки из кабачков на стол. Это горячее ароматное блюдо хочется отведать поскорее. Приятного всем аппетита! К этому блюду можно добавить свежий салат, например, с репой или с тыквой. Ссылки на эти рецепты можете найти в описании. Если же вам нужен рецепт еще блюда без глютена, то у нас есть простой и вкусный вариант приготовления гречки. Ссылка на рецепт тоже в описании. Друзья, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии под этим видео и нажимайте колокольчик, чтобы ничего не пропустить. Впереди еще много интересных и полезных роликов. До встречи и доброго вам здравия!